3 тренда в интерьере. Высокие двери – очень элегантный и эффектный прием, который сделает ваш интерьер утонченным и изящным. Стандартная высота дверей 2,10. Чтобы сделать высокие двери, используйте максимум возможностей. Подойдут двери и 2,30, и 2,40. Чем выше, тем лучше. Тоже относится и к шкафам. Обязательно сделайте их во всю высоту стен. Это смотрится визуально легко, особенно в сочетании с зеркалом и деревом. Статусность интерьера идеально подчеркивает окна. Выбирайте темные оконные рамы, а лучше деревянные. И позаботьтесь о красивой, качественной фурнитуре. Закажите ее в сторонних магазинах, если производитель ваших окон не дает возможности купить необычные стильные ручки. Поставьте плюс в комментарии, и мы подарим вам 5000 рублей в счет вашего будущего дизайн-проекта.